работу по оформлению нашего камина. В первоначальном случае я хотела с помощью вот таких, как уже показывала, бумажных салфеток и клея ПВА, разведенного в воде, придать фактуру нашим кирпичикам, ну, в виде декупажа. Но потом, увидев в магазине вот такую красивую упаковочную бумагу, мне показалось, что оно будет более интереснее выглядеть на нашем камине. Я уже начала оформлять, вот, смотрите, вот наш камин. Сейчас хочу показать принцип оформления. Итак, мы берем нужного размера упаковочную бумагу. Видите, какая красивая цвет кирпича с сердечками. Тем более это будет подарок на свадьбу. Я думаю, кстати, очень рисунок, кстати, подойдет нашему камину. Для этого мы берем клей ПВА, берем стаканчик, в котором развели клей 1 к 1, клей ПВА с водой. Так, для начала я переворачиваю нашу бумагу на изнаночную сторону и вот так наношу клей. Вот так хаотично. Вот так нанесла. Не так много. И дальше с помощью кисти я распределяю клей по всей бумаге. Вот. Аккуратненько распределяю. Вот распределила его. Теперь переворачиваю аккуратненько и накладываю на нашу стену. Вот таким образом. Дальше я с помощью кисти и вот этого раствора клей ПВА плюс вода я сверху вот так вот промакиваю бумагу. Приступаем к боковой части. Также я уже вырезала нужного размера бумагу. Так. Таким же образом наношу вновь клей. Даем просохнуть этой части и оформляем также весь наш камин таким образом полностью. Итак, наш камин полностью высох. Бумага, видите, уже полностью высохла. Теперь приступаем к декорированию боковых частей камина. Для этого нам понадобится молдинг. Мы сейчас измерим боковые стороны
камина. 10, 10, по 10 сантиметров. Дальше берем молдинг, отмеряем 10 сантиметров. И срезаем. И нужно хорошо это все просушить, чтобы клей хорошо сцепился с нашим камином. В итоге, посмотрите, вот что у нас получилось. Вот обклеили молдингом уголки. Уже эффект совсем другой. Но в ходе работы у нас, вот, как вы заметили, крыша была вот в таком плане. Мне она почему-то не понравилась, и я решила ее немножко опустить. Содрала, вот видите, и заново приклеила, но уже взяла плинтус поменьше, к низу опустила, и вот получилось, мне кажется, даже поинтереснее. Сейчас хочу, конечно, также плинтусом переднюю часть камина оформить. Вот наш камин уже совсем готов. Вот в этой части я добавила вот такую вот ленту декоративную. Как мне показалось, что она смотрится очень хорошо, уместно. Сверху вот здесь тоже просто приклеила, оторвала. Они в фикс прайсе продаются, такие ленты. Вот здесь оформила. Сложила уже денежки, так как это подарок молодоженам. Вот сюда мы сейчас вот аккуратненько вот поставим. Так, дальше я хочу свечи поставить перед камином, но их нужно приклеить. Вот такие свечи-фонарики.
3 свечи. Я хочу их добавить в очаг для создания эффекта. Сейчас аккуратненько помещу внутрь. Чтобы уже вот был похож на очаг. Вот вся моя работа готова.